Здравствуйте, мои дорогие друзья! На сегодняшнем мастер-классе мы с вами будем делать вот такие вот красивые серии кисти. А для их плетения нам необходимо будет использовать бисер чешский 11 размера. Я использовала в данном плетении для вот этой вот объемной бусины. Также нам необходима будет нитка. Я вам позже покажу, какая именно ниточка была мною использована. В вашем случае это абсолютно любая синтетическая ниточка. Почему синтетическая? потому что она имеет красивый блеск и красиво смотрится. А вот такие вот ажурные бусины, они очень красиво смотрятся в виде бус, они очень красиво смотрятся в виде сережек, они вообще будут очень красивым дополнением к любому праздничному наряду. Поэтому это вот такое вот универсальное плетение. Вот я вам еще могу показать, вот такие вот у меня есть из монастырского бисера, ажурные бусины. Вот, э, есть из бисера 12 размера черный, но ну, я так думаю, черный сейчас не передаст камера так, как должно было бы быть. Вот. И вот такие вот бусины, они честно потрясающе смотрятся, и они, я уверена, будут вам э, красивым дополнением к вашим нарядам. Так что, друзья, приглашаю вас на просмотр материала, который мы будем использовать в сегодняшнем мастер-классе, и непосредственно на сам мастер-класс. Вот, друзья, тот материал, который мы будем использовать с вами в сегодняшнем мастер-классе, это чешский бисер 11 размера, если вы делаете на бусине размера 18 мм. Если у вас бусина 20 мм, соответственно, бисер в той же конфигурации будет необходим 10 размера. Если у вас бусина... 8 мм, то тогда вы используете монастырский бисер и она будет смотреться вот так вот. Конечно, чем меньше бисер, тем он изящней смотрится на украшении. Но, насколько я знаю, что э, монастырский бисер чешский сейчас очень тяжело найти, поэтому альтернатива либо тоха э, 15 размера, либо, по-моему, есть еще миуки 15 размера, но это японский бисер, он довольно-таки дорогой, поэтому вот говорю то что есть а дальше друзья смотрите я использовала нить вот такую вот к сожалению этой этикетки я уже не сохранила да но это абсолютно такая же ниточка только другого цвета если это вам поможет то вот показываю как выглядит а, сама этикетка если вам понравилось чтобы кисти были непосредственно такие же как у меня эта ниточка она довольно толстая конечно же кисти смотрятся намного красивее когда они стоньшие нити но вот я использовала вот такую кисти это Понимаете, тут не нужно сильно заморачиваться по этому поводу, потому что их сейчас полно в разных интернет-магазинах, их можно купить. На том же Алиэкспресс они совершенно недорого стоят. Но постольку, поскольку они там продаются исключительно большими партиями, а нам необходимо всего две штуки для сережек, да, то я думаю, это будет вот такая вот прекрасная альтернатива. Так что, друзья, запасаемся огромным количеством терпения. Еще раз смотрим, какой материал нам будет необходим. Это швенза, штифт, на который мы будем цеплять все наши элементы. Также два колпачка на бусину и один колпачок на саму кисть. Вот, собственно, весь материал, который мы будем использовать в сегодняшнем мастер-классе. Так что, друзья, приступаем. Итак, друзья, вначале мы приступаем к изготовлению вот такой вот ажурной бусины, но вот в этом вот цвете. У меня он асфальтный такой, асфальтный ам, черный цвет. Для этого нам необходимо одеть черную ниточку, поскольку у меня бисер черный, то, соответственно, ниточка будет черной. Набираем одну бисеринку и завязываем на ней узелочек. Это будет наша так называемая узелковая бисеринка. После нее оставляем сантиметров 10 нитки, чтобы нам было удобно в дальнейшем использовать ее в качестве завершающего этапа. Дальше, друзья, нам необходимо набрать 15 бисеринок. Раз, два, три, четыре, пять. Опять. Раз, два, три, четыре, пять. И снова. Раз, два, три, четыре, пять. Вот они у нас. Подтягиваем их ближе к работе. Пропускаем первую бисеринку. И через две последующих мы с вами проходим иголочкой по направлению к себе. После чего набираем три бисеринки. Раз, два, три. Пропускаем 3 бисеринки в четвертую, проходим иголочкой по направлению опять же вниз. Далее снова набираем три бисеринки. Раз, два, три. Пропускаем 3 бисеринки в четвертую, по направлению вниз мы проходим иголочкой. Вот так вот. Далее мы с вами снова набираем 3 бисеринки. Раз, два, три. Опять же пропускаем 3 в четвертую, в ту бисеринку, которая сразу после угола узелковой проходим иголочкой. Узелковая бисеринка остается нетронутой. В дальнейшем мы ее при окончании нашего украшения мы ее снимем. Чтобы она нам не мешала и не портила само украшение, дальше, друзья, мы набираем с вами 4 бисеринки. Раз, два, три, 4. Вот они. Вот так подтягиваем, пропускаем первую бисеринку, через 2 возвращаемся вверх, подтягиваем, после чего набираем 3 бисеринки: раз 2, 3. Проходим иголочкой через среднюю бисеринку с набора по 3 вот этого вот предыдущего. Проходим через нее, подтягиваем. Помним, что нам нужно хорошенько затягивать. Дальше, друзья, мы с вами набираем снова 3 бисеринки. Опять же, проходим иголочкой через среднюю с набора по 3. Подтягиваем. Опять набираем 3 бисеринки. Раз, два, три. Проходим иголочкой через среднюю, последнюю с набора по три. И мы с вами опять доходим до вот этой вот верхушечки. Далее мы снова набираем три бисеринки. Раз, два, три. Подтягиваем их ближе к работе. Пропускаем первую, через две следующих проходим иголочкой по направлению вниз. Дальше, друзья, набираем с вами 3 бисеринки. Раз, два, три. Возвращаемся вниз через среднюю бисеринку с набора по 3. Это практически классическое сеточное плетение. Далее, друзья, мы с вами снова набираем 3 бисеринки. Раз, два, три. Проходим иголочки через следующую среднюю с набора по 3. Опять набираем с вами 3 бисеринки. Проходим иголочкой через среднюю с набора по 3. Вот так. Ой. Подтягиваем. Далее набираем с вами 4 бисеринки. Вот они. Подтягиваем их ближе к работе. Ой. Пропускаем первую через 2 последующих. Проходим иголочкой вверх. Далее набираем с вами три бисеринки проходим иголочкой через среднюю с набора по 3. Так, друзья мои, мы продолжаем до того момента, пока вот этих вот верхушечек, вот этих вот рожек, которые у нас тут торчат, не будет 10 штук в верхнем ряду. Как мы считаем верхний и нижний ряд? Тот ряд, который у нас, с которого выходит вот эта узелковая бисеринка, этот ряд нижний. Тот ряд, с которого ничего не выходит, это верхний ряд помним, в верхнем ряду у нас должно быть 10 штук, после чего у нас будет проходить сшивание и завершающая часть нашей бусины. Вот, друзья мои, дошла я до конца ряда. У меня в верхнем ряду 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 уголочков. Всего этих уголочков у нас должно быть 11 штук. Дальше мы с вами вот дошли до конца. Ниточка у меня уже коротенькая получается. Набираем с вами 4 бисеринки. Подтягиваем их ближе к работе. Пропускаем первую бисеринку. Через 2 последующих проходим иголочкой. Дальше, друзья, набираем одну бисеринку того же цвета, темненькую. Складываем вот так вот пополам наши наш вот этот вот материал который у нас получился и проходим иголочкой смотрите внимательно через среднюю с набора по 3 вот так вот покажу на следующем конце после чего мы с вами снова набираем одну бисеринку смотрим проходим через среднюю с набора по 3 на другом конце подтягиваем Опять набираем одну бисеринку, проходим иголочкой через среднюю с набора по 3 следующего. Видите, вот этого края набора по 3. Подтягиваем. Опять набираем одну бисеринку, опять проходим через среднюю с набора по 3. Подтягиваем. Опять набираем одну бисеринку, проходим через среднюю с набора по 3 следующего. Вы поняли, как у нас идет набор. Сначала с одной стороны, потом с другой стороны. Опять набрали одну бисеринку черненькую, проходим иголочкой через среднюю с набора по три последнюю. Вот так вот. После того, как мы крепко затянули, видим, что у нас получилось. У нас абсолютно не видно момента, где было сшивание. Сейчас нам нужно закрыть последний этап. Набираем с вами 4 бисеринки. Раз, два, три, 4 подтягиваем их ближе к работе Ой, вот так вот пропускаем первую через две последующих проходим иголочкой по направлению кверху Ой, нужно крепко затягивать это сейчас не особо удобно потому как видите у нас уже круговое фактическое движение дальше набираем одну бисеринку и проходим иголочкой через среднюю вот эту, ту бисеринку, которая у нас сразу после уголковой. Через нее мы с вами должны пройти иголочкой. Крепко-крепко затягиваем и проходим иголочкой. Сейчас будьте внимательны. Это будет немножко тяжеловато, потому что бисеринки уже плотно прилегают друг к другу, но все же это нужно сделать. Нам нужно пройти иголочкой по вот этому ряду, видите, вот сюда, полностью через весь ряд. Прошли, подтянули. Далее проходим иголочкой через вот эти бисеринки, вот эту одну, через две до самой верхушечки. После чего мы проходим через все верхушечки без исключения. Вот так. Абсолютно-абсолютно через каждую ничего не пропуская. Это у нас уже идет процесс сшивания ажурной бисеринки, бусинки. Вот так. Опять проходим через все, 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 без исключения бисеринки. Вот так. После того, как мы с вами стянули, у нас получился вот такой вот чехольчик. Дальше я рекомендую еще разочек пройтись через все эти бисеринки верхние. Вот так вот проходим через все-все-все, так, чтобы они плотно прилегали друг к другу, чтобы между ними не было расстояния. Видите, вот так вот плотно они должны прилегать. Далее мы с вами выходим через вот эти бисеринки. Прошли мы два круга, выходим через вот эти бисеринки и возвращаемся вниз. Что значит возвращаемся вниз? Мы с вами проходим к уголочкам с другого края. Вот так. Вот так. И вот так вышли иголочкой с вот этой вот бисеринки уголочка дальше друзья смотрите что я рекомендую сделать у нас остается вот эта вот уголковая бисеринка узелковая бисеринка и вот этот вот край нити который нам нужно заделать Почему ее нужно заделать сейчас? Потому что если мы сейчас заделаем вот этот край, дальше всунем туда бис... бусинку, да, сделаем полностью бусину, После чего растянем вот эту снимем бисеринку и будем пытаться запрятать ниточку, у нас распустится по шву наша бусина, а нам этого категорически не нужно. Еще раз повторяю, разойдется бусина по шву, нам этого не нужно, поэтому мы сейчас ее снимаем, вот эту узелковую бисеринку. Одеваем иголочку, вот эту мы иголочку оставляем, а тут мы одеваем новую и запрятаем, стараемся ее запрятать. Так? чтобы она у нас не распустилась. Мы проходим иголочкой до верхушечки, далее возвращаемся вниз через бисеринки. Помним, мы не перепрыгиваем ни одну бисеринку, абсолютно. Мы идем только по ходу натяжения нити, после чего мы ее заделываем и обрезаем. Этого я показывать не буду, это в принципе предельно ясно. И следующий этап мы с вами снова делаем вниз. Все-таки не смогла я удержаться, чтобы вам не показать, как это делается. Мы проходим, вот одели эту э, ниточку на иголочку, проходим вверх, возвращаемся через вот эту уголковую бисеринку, после чего опускаемся вниз, вот так, на несколько бисеринок. Ой, вернулись. Вот, далее проходим еще иголочкой через бисеринки вот эти вот Ой. конечно это тяжело делать сейчас потому что бисеринки очень плотно прилегают друг к другу и это не особо комфортно для плетения но это будет очень красиво на конечном результате чем тоже бисеринки друг к другу прилегают, тем она будет красивее. Я рекомендую пройти по вот этому вот внешнему кругу, если это, конечно, позволяет ваш бисер, потому что бисер 11 размера он бывает разный, и дырочки порой бывают очень маленькие, что не особо удобно. Но в нашем случае вот есть то, что есть, и я могу спокойно пройти еще разочек через все эти бисеринки. Конечно, через некоторые проходить тяжелее, через некоторые проще, но это, впрочем, вот так вот. Далее я возвращаюсь вниз. Почему я так а долго заморачиваясь над этим заделыванием ниточки, потому что сейчас мы будем одевать бусину, а она у нас объемом больше, чем вот этот вот чехольчик, грубо говоря, и у нас получится так, что она будет очень сильно растягивать этот чехольчик, будет сильно растягиваться под ниточ... под бусиной, и поэтому вот так вот. Далее мы берем бусину. Я рекомендую ее одеть на штифт, так будет удобнее. Да? Но это ваше дело, если вам так неудобно, тогда вы используете так, как удобнее для вас. Вот. И просовываем бисеринку в этот чехольчик. В тот момент, когда мы ее просовываем, видите, что у нас получается? У нас получается вот такой вот красивый ажурный край с одной стороны, а с другой стороны у нас вот такая вот штука выходит, которую нужно еще стянуть. Далее мы проходим иголочкой через все вот эти вот бусинки, бисеринки верхние, точнее. Проходим, проходим. Вот так. Через все, без исключения. Пока еще не затягиваем. Когда мы доходим до конца ряда, вот так вот прошли. Вот. Только после этого мы затягиваем. Когда мы затягиваем, у нас вот что получается. Нам нужно крепко затягивать так, чтобы у нас бисеринки плотно прилегали друг к другу. Ребята, сразу говорю, это будет сделать тяжело, потому что ниточка скользкая, нейлоновая нитка, она сама собой скользкая. И постоянное вот это вот стягивание, это тяжело но это нужно сделать, поэтому мы проходим еще несколько раз. Когда мы будем вот так вот попускать, да, оно будет расходиться. Это нормально. Еще раз, не, смотрите, мы должны сильно затягивать, но не переусердствовать, потому что я один раз так переусердствовала, затянула и оборвала нитку. Это очень неприятный момент, когда вот уже на таком этапе обрывается ниточка, это не сильно удобно ее потом добавлять, и нужно переделывать всю работу заново. Поэтому тут мы должны запасаться огромнейшим количеством просто терпения и понимать, что это нужно сделать. Просто нужно и все. Вот так вот, подтянули. После того мы вот так вот крепко, смотрите, как я держу прям сильно-сильно, ниточка затягивается. Вот, и проходим иголочкой через... Вот этот ряд, один из бисеринок вот так вот. И мы должны с вами сейчас будем запутать нить. Ай, вот так вот видите, что получилось. Я ее оборвала. Но оборвала я ее уже на том этапе, когда э, ниточкой вот тут вот стянуто все. Поэтому я вам сейчас покажу, что нужно сделать в таком случае. Можно использовать эту ниточку она, в принципе, еще нам подойдет да, можно брать новую мы должны пройти, если вот такая вот штука у нас случилась, да, мы должны пройти еще раз через вот эти вот все бисеринки верхние. Вот так вот через этот ряд. Пройти дважды. Первый раз я прошла. И сейчас второй раз прохожу. Вот так вот. Это э, случаи, которые случаются довольно часто. Поэтому тут, ну, как бы, это неприятные моменты, да? Приятнее было бы ее просто заделать и на этом все. Но сейчас имеем то, что имеем. Нам нужно вот мы затянули, да, и сейчас нам нужно завязать вот эти два края нити, завязать плотно-плотно, очень-очень плотно, на 3-4 узелочка, лучше всего на 4, чтобы быть уверенными, что наша бусина никуда не распустится. После того, как мы завязываем, вот я завязала на 3, сейчас еще один четвертый завязываем, вот, можно обрезать вот эти ниточки, они нам, собственно, уже не нужны, и они, видите, вот так вот выглядит наш шарик с одной стороны, и так вот он выглядит с другой стороны. Дальше, друзья, мы берем колпачки. Точнее, сейчас еще до колпачков немножко рановато. Нам необходимо взять ниточку и сделать вот такой вот момент. Да? Как это делается? Мы попросту берем нить, самую обыкновенную. Вот берем вот этот вот а, кусочек картона любой абсолютно какой вам будет нравиться, да? В моем случае это обычный кусочек картона с какой-то коробки. А 10 сантиметров длина вот этого вот края. Мы вот так вот прикладываем первый край. Далее вот обычными круговыми движениями мы просто наматываем на него нить. Вот. Наматываем ее плотно столько раз, сколько вам необходимо для бусины. Не для бусины, а точнее для вашего вот этого вот колпачка. Отталкиваемся мы от него. Если он у вас такой вот маленький, небольшой, тогда вам нужно так, чтобы смотрите Сейчас я объясню, в чем смысл. Вот мы, когда последний раз проходим, вот у нас остается вот такой вот элемент. Да? А у нас вот тут вот плотность. Если мы вот так вот стянем, да. Например, вот тут, мы будем видеть, сколько у нас примерно нити, какая у нас толщина. Далее мы проходим через, точнее под ниточки и через вот эту вот петлю. Затягиваем. Затягиваем тут крепко. Тут мы можем быть уверенными, что нить не оборвется и все будет так, как надо. Опять мы протягиваем, видите, есть петля, и через эту петлю мы с вами протягиваем опять ниточку. Опять подтягиваем под низ, опять образуется петля, и мы проходим через петлю. Вот так. Так нужно сделать раз 10, наверное, для того, чтобы у нас тут крепко-крепко все зафиксировалось. Вот так, раз... Два, три, далее четыре, пять. Это тяжело делать, на самом деле. Вот так вот. Далее у нас 6. Затягиваем. 7. 8. 7. 7, 9 и 10 на этом вот это вот Работа будет закончена. Мы с вами подтягиваем так, чтобы у нас вот этот вот край, который мы сшивали между собой, скручивать, чтобы он был на верхушечке. Так, чтобы мы, когда обрежем вот эту ниточку, два края нити были ровными. Конечно, их потом можно будет еще подстричь, да, но вот так вот я их беру и обрезаем. Вот так. После того, как мы обрезали, вот что у нас с вами получается. У нас получается вот таких вот а, связанных ниточек целый пучок. После чего мы берем швензу и загибаем ее. Сейчас найду щипчики. Вот так вот загибаем. После чего одеваем вот этот вот край. Сейчас покажу. Вот этот вот край мы одеваем по центру наш фензу. После чего мы крепко зажимаем. Вот так. От вот этого, как крепко мы зажмем, зависит то, не распустится ли наша кесточка в дальнейшем. Поэтому мы вот так вот крепко зажали. Вот что у нас. Получилось. Далее мы берем колпачок, одеваем и затягиваем. Вот что получается. После чего мы можем вот эту ниточку, которую мы сшивали, которая у нас самая длинная, спокойно обрезать. Ой, не так уже спокойно получилось. Какие-то ножницы. Не такие. Вот, обрезала. Вот что получается. Вот такие, такая вот красивая кисточка. Далее мы берем колпачок, одеваем его, берем нашу бусину, одеваем ее на колпачок, вот так вот сверху, после чего берем следующий колпачок, одеваем сверху, вот, и у нас остается вот этот вот край, на который мы прицепим нашу вот эту вот швензочку мы отгибаем в сторону видите я отгибаю в сторону далее беру за край и закручиваю зачем я это делаю для того чтобы получилась вот такая вот ровная петелька видите это, конечно я сейчас переусерд нужно еще одеть вот эту швенточку на нее вот. и вот Собственно, что у нас с вами получилось? У нас получилась вот такая вот красивая сережечка. Вот такой вот красивый набор у нас с вами получился на сегодняшнем мастер-классе. Я очень надеюсь, друзья, что наш сегодняшний мастер-класс был для вас полезен. Подписывайтесь на мой канал, добавляйте фотографии своих готовых работ в наших группах в соцсетях. И до новых встреч в новых видео, друзья мои. Пока-пока!